Сегодня я проехал где-то в районе 300 километров. Там еще рука помещается, вытянутая наверх. Здесь у меня будущий багажник, для которого опоры так и не пришли пока. Придут только на Байкал. Рядом. Ну и шматья всякого. В общем, багажник нужен разгрузить в салон. Начало нового дня. Большую часть ночи шел дождь. Ну и термос у меня каюк. Колба лопнула, я не знаю почему. Скорее всего, я бросил ее сейчас вот. А может быть и нет. Ну, в общем, кипячу воду для кофе и поехал в следующий свой день. Стал здесь передохнуть в березовой роще. Но все же тайга. Сейчас посмотрю, можно ли дальше развернуться. Если нет, то придется на месте разворачиваться. Дорога все ниже, ниже идет. Здесь пятачок есть для разворота. Так, вроде плотненькая земля, так что я здесь развернусь. Куда дальше дорога идет, интересно просто. Сейчас вот за поворот посмотрю. Дальше там вот это вот лужица. А, так это какой-то ручеек. Брод через ручеек. А дальше непонятно, куда-то идет. Ну, я, естественно, туда не пойду. И что интересно, вроде тайга, а ни комаров, ни мошек особо-то нет. Есть так, единичные экземпляры летают. Почему такая аномалия? Моя палаточка самоходная. Чтобы вместе были мы с тобой. Наконец-то хоть какое-то радио стало нормально работать. Виновато море, виновато лето, сегодня за летом виноваты мы. Вот это знаменитая стелла Москва-Владивосток. Остановился я здесь, размяться, переодеть ботинки на сандали, потому что в этих все как-то жарковато. Надо было сразу так сделать. Кажется, опыт приходит с километрами. Здесь уже больше похоже на забайкальские степи. Уже степи. Трасса Амур. Ну вот так едешь, я бы не сказал, что она очень нагруженная. Фур много, да. Автовозов много, перегонов много. Ну, обычная трасса. То, что я заклеивал, до сих пор держится. Вон оно. Даже функционирует, крутится туда-сюда. Так что рабочий вариант. Здесь дорога такая достаточно скучная. Одни и те же степные пейзажи. Это примерно за 4390 километров. Остановлюсь-ка я вот здесь. Сварю себе китайской еды какой-нибудь. Попью кофе.
Вот на остановке на этой прям буду все делать. В общем, так вот от ветра будет защищать, от степного. Ну, какой-то нейтральный цвет такой, приятный у баночки. Так. Что здесь? Какие-то водоросли. Типа мяса что-то. В общем, что-то из водорослей. Кстати, на остановке очень чисто. Прям только, как будто только что убрались. А может быть и не мусорили. Да здесь, собственно говоря, и мусорить-то некому. Откуда есть народ-то? Там вдалеке какие-то домики стоят, но это вдалеке. В общем, пространство тут, конечно, не как в европейской части. Такие здесь вот пакетики с какой-то снедью. Какой-то дождичек накрапывает. Откуда вот только? Ну, какие-то облачка есть вон. Я пока уберусь, разберусь. Хочу заднее сиденье разложить, второе. 7 тематических. Сейчас у меня вот так стало. Оба задних сиденья разложены. Ну, чтобы особо что-то изменилось, ну, конечно, упорядочилось все. Все, что ненужное, внизу лежит, что нужное доступно. О! Накроет сейчас меня, наверное. Ну и что же. Так. Самое главное, сейчас мне спать будет просторнее, потому что спинка сиденья не мешает уже. Ладно, закрываю я. Здесь у меня уже заварилось. Хороший ливень, хороший. Меня он всего обмаршмачило. Ветер сюда задувает. Он сейчас быстро пройдет, конечно, но я весь мокрый уже. Ну ничего, полезно. Это не попало. Ну, дождь почти кончился. Я тоже все съел. Стоя на лавочке. Штаны промокли. Рюкзак промок. Хлеб. Нет, хлеб не промок. Перекупы, перегоны останавливаются. Не хотят в такой дождь тоже ехать. Их можно определить по признаку, что у них машины все обклеены впереди. Дождь все не прекращается. Я думал, что он прекращается, а он с большей силой начал. Но это ливень, он долго не длится обычно. Я снял штаны. Поеду в трусах пока. Потому что в мокрых штанах ехать как-то не камильфо. А эти пускай здесь. Или даже, может, сейчас на заднее сиденье их повешу сюда, вот на подголовник. Я решил заправиться, а то 1/3 бака осталось. И на хорошей заправке. ННК. А вот та же туча, которая накрыла меня на остановке, накрывает меня и на заправке тоже. Очередная остановка минут на 5. Проехал я сегодня уже 550 километров. Еще километров 150 проеду. Ну, может 200. Может 250. Посмотрю по настроению. И встану на ночлег. Здесь как будто вот выгорело все, что ли. На болото вроде не похоже. Должна быть тайга ведь. Поеду я
к Магадачи или Магадачи. Там станция. Где-нибудь около станции переночую. Там интернет есть и ну просто город. Такой вокзал в Магадаче. Транссиб. В общем-то, жилой квартал рядом. Какие-то рабочие ходят, люди, в общем, достаточно оживленно. Пацаны какие-то сидят, бухают. Центр. Что, переночую здесь, наверное. Тем более, дождь какой-то накрапывает. Время 5 минут 6. Я почувствовал, что пора вставать. Время еще на час перещелкнулось. Сейчас как стал ближе на час к европейскому времени, поэтому пораньше встал. Вот так все запотело. Рассвет уже появился. Ну, в общем, расцвело. Да я думаю, а что, спать я не хочу уже. Уже, наверное, и не усну. Сейчас сделаю себе легкий завтрак и в путь. В машине так чуть-чуть прохладненько. Ну, нормально. Это еще не катастрофа. Катастрофа еще далеко. На улице свежо. Градусов 10, наверное. 11 может. Ну и сырость еще плюс. Дождь шел полночи, наверное. Ну, до 12 часов ночи точно шел. Я абсолютно правильно сделал, что купил вчера спортивный костюм себе. Кроссовки тоже купил, но что-то мне не хочется их одевать, потому что снимать опять. Вон люди уже на смену идут, или со смены, или на поезде приехали. В общем, вокзал. Я думаю, отъеду сейчас куда-нибудь подальше. Он хотя бы в тот сквер, вон тот. Там кофеечку себе согрею, попью, пару бутербродиков и в путь. Там товарный поезд вон. Идет. Ветерочек такой, свежий, скажем так. Сначала зайду на вокзал. Может, куплю себе билет в дальние края. Но на самом деле просто посмотреть, есть ли у меня шанс попить кофе из автомата. Есть ли здесь автомат. Вот вроде вокзал. Вход вроде цивильный. Контролеры или как охранники на входе мне сказали, что тут. Я уж не стал даже заходить. То банкомат один только. Больше ничего нет. Даже воду нельзя купить. Вон люди идут на смены. Молодцы. Ну, кружечку себе скипячу. Подольше будет греться, потому что все-таки ветерочек такой. Это скверик привокзальный. Ну, я думаю, сегодня разогреет все-таки. Не будет все время так свежо. Ну, отъехал я от трассы немного. Остановился попить кофеечку, отдохнуть. Ну, дальше, конечно, я не поехал бы. Хотя проехал бы, я думаю.
Прежде чем купить авто с аукциона, я добавился примерно в десяток телеграм-каналов к посредникам, которые оказывают услуги доставки авто под ключ во Владивостоке, и начал наблюдать. Чтобы купить напрямую, нужно как минимум быть юрлицом и, думаю, иметь некоторые связи на таможне или еще где-то. По ряду признаков, примерно за 3 месяца я выделил для себя одну фирму, где активнее и прозрачнее работали менеджеры, и было много завершенных контрактов. Методом тыка списался с тройкой уже состоявшихся покупателей. Они подтвердили честность посредника. Конкретно здесь фирму озвучивать не буду, иначе видео могут забанить. Кому интересно, напишу в личные сообщения. Попутно я выяснял для себя, какая же мне нужна машина. Бюджет примерно 1 100 000. Главные требования: полный привод, сиденья, раскладывающиеся в пол для удобной ночевки, экономичность, пробег до 50 000, чтоб не битая и не гнилая. Комплектация значения не имела. Понты и внешний вид тоже на втором плане. Праворульность не пугала, ибо знал, что быстро к ней привыкают. Изучал Toyota Probox, Nissan Wingroad, но даже мне они показались слишком неотесанными и кушают много. Смотрел недорогую Honda Freed Spike, но полный привод оказался все же дороговат для меня. Ведь надо понимать, что Япония – переднеприводная страна, и полный привод в предложении занимает примерно 25%. А спрос на полный привод довольно высокий, поэтому и цена на аукционе подскакивает. В итоге сконцентрировался на кайкарах с движком 0.7. Daihatsu Taft по деньгам я не потянул, и поэтому остановился на Suzuki Hustler. Сейчас заехал на гору, ну чуть-чуть с нее спустился. Там такой вид открывается. Дорога сделана классно. Пока, по крайней мере, от Натынду, вот этот поворот, гораздо меньше стало машин, фур. Может быть, конечно, еще рано. Перекупов, перегонов нет практически. Потому что на Якутск едут только целенаправленно, то есть не на всю Россию уже. Якутск — это фактически тупик. А, на Магадан там еще ответвление идет. Трасса Магадан. Ветерочек здесь дует, надо сказать, северный. Посмотрим, что-то у меня здесь трещало.